Здравствуйте, сервис Авто26 снова с вами. Сегодня в примере Renault Kangoo удар в заднюю крышку багажника. Видите, что крышка по размерам не маленькая. Кто-то догнал клиента и засадил зад крышки багажника. Пластмасска помялась сильно, пришлось разобрать, снять панель. Вот задняя накладка, видно, что здесь сорвало крепление, клипс, и помяла всю крышку, покоробила с помощью фена и стержней пластика, так называемых электродов, запаяли места, куда ставятся клипсы, прогрели всю крышку и положили под пресс. После дня выстоялась, мы ее зашпаклевали, наложили шпаклевку. Здесь мы видим, крышка багажника уже срезано стекло непосредственно, и более детально, какие деформации произошли на самой крышке. Произведена разборка, как я говорил, срезка стекла. В дальнейшем мы видим, что отрихтовали крышку и начали срезать, приложили для примерки пластиковую накладку и начали срезать остатки клея по над краем, где клеится стекло само. Видите, что клей туго срезается, лишние остатки необходимо удалить. После рихтовки все зоны поражения, где была рихтовка, зачищаются, чтобы убрать микротрещины и краску. Здесь мы видим, что отшпаклеваны все зоны удара на крышке накладки пластиковой, и на самой крышке багажника железной область поражения приличная. Чтобы качественно отрихтовать, пришлось внутреннюю часть разрезать. Все, видите, вон следы разреза. Прям разворотить, разрезать и хорошо отрихтовать, чтобы был хороший доступ. Здесь мы уже видим в камере праймером пройдена пластмасска, потом покрыта вторичными акриловыми грунтами, высушена и зачищена. Вот уже покрашена структурной краской. Здесь задняя крышка багажника, тоже все места сварки, рихтовки зачищены, отшпаклеваны стекловолокном и перекрыты грунтом. Вот уже в камере висит внутренняя часть, подготовлена под покраску. Желтый оранжевый кислотный грунт кинут в необходимых местах, и деталь готовится к грунту. Внутренняя часть отгрунтована и готовится уже к покраске. Наружная просто отгрунтована, она с другого захода тоже покрасится. Здесь у нас на внутреннюю часть заливается база. У нас в частности бирюзовая база. Вот первый легкий слой пошел, начали наносить краску. После нанесения первого легкого слоя, естественно, соблюдается межслойная стружка. Это уже пошел у нас второй слой наноситься. С каждым слоем все лучше и лучше перекрывается грунт. Ну, естественно, перекрывать необходимо, пока полностью не перекроется. Здесь у нас показана уже наружная часть, подготовлена в камере к покраске. Второй заход по покраске крышки. Заливаются материалы и уже нанесена база была, я не стал снимать, и в концовке снял, как тут наносим лак. Ну, естественно, лак наносится равномерно, каждый слой перекрывает присутствующий, и первый слой полусухой, второй мокрый. Лак ХС, пистолет, краскопульт Девелбис. Что еще хотелось бы сказать? Крышка громоздкая, поэтому минимум всегда это 2 человек необходимо для того, чтобы перенести и какую-то операцию с ней сделать. Потом еще были вот эти, видите, на ней много отверстий, накрывляющих клипс, очень много было подгонок, приходилось ее ставить, снимать. Ну, неудобная, так скажем, деталь. Громоздкая и неудобная, ну, такие тоже встречаются, поэтому все необходимо уметь и делать. Внутреннюю часть сильно пришлось разрезать и дополнительные, как бы, делать лапки, опоры для наружной железной обшивки, так как
деформация, прогнулся металл, были сделаны дополнительные площадки опоры для наружной железной, и на них подкидывался герметик, и потом уже все после прихватки герметика производились дальнейшие там шпаклевания, все операции. Здесь мы видим, как подготавливается стекло к вклейке, кантик обезжиривается, проходит черным праймером, есть специальные комплекты для этого, где там есть обезжириватель, праймер, активатор, ну и сам клей тоже пройдено стекло праймером. Здесь уже с помощью пистолета, пневмопистолета кинут клей стекольный по контуру, и дальше не снимали, была произведена вклейка стекла, и стекло простояло сутки. Здесь уже крышка поставлена на место, выведены зазорчики, и производится внутренняя антикоррозийная обработка всех местов сварки и всей детали в целом. Так как был удар, возможны внутренние микротрещины какие-то, и с помощью тектила произведена внутренняя антикоррозийная обработка всех деталей. Здесь мы уже увидим общий вид, как пошел цвет. Очень хороший подбор, как всегда у нас. Сотрудничаем с одной и той же фирмой, нормально все делают. Здесь уже задняя крышка, пластмасска, видите, все на местах, и качество покраски. Человек досконально просматривал все места, проверял, как стекло держится, щепетильно относится к автомобилю, видно сразу, бережно, чистенько, любит его. В общем, остался доволен и сказал, что будет рекомендовать нас своим друзьям.